Она набирала, сабуртила ваша. Пошла, куда вырвала. О, хау. О, сейчас слышно его. Короче, откусала его, ваш лук, буну, бог. Короче, вот с ним можно диспут провести законно, да. Я вас слушаю, какие аргументации, что именно. Все, буну. Короче, дискутируйте. Это по 10 минут даю, да, скорее всего. По 10 минут меньше. Бешлам, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, рахматуллахи баракату. Абдул Бар yani. Соволжиш кугун аланский группе в Facebook Слышал, да. Что мне самому интересно было бы поговорить с Амином Тесаем или с тобой насчет этой темы, с Нохчи и Малышева изначально. У нас сейчас ингушей и чеченцев разные точки зрения, как мы знаем. Я сейчас не имею в виду тех, кто оскорбляет друг друга, имею в виду серьезные доводы чьи. То есть чеченцы говорят, что мы ингуши, как бы называли себя нахчи. То есть смотри, момент какой. Я не отрицаю, не я, там многие не отрицают, что ингуши, чеченцы, по крайней мере, были одним народом, и мы разделились. Мы это не отрицаем. Да, это было, но вопрос в том, как этот народ назывался до разъединения. Вы говорите, что он назывался нахчи, а мы говорим, что этот народ носил другое название. Какое название? Вот это есть... Какое другое? Альтернатива, какое другое? Я абсолютно убежден, что это Аланух, Элинах, Эланаш, чисто я убежден в этом, лично я убежден. Ну, а в момент, вот вчера я заходил сюда, и у меня был опыт еще раньше обсуждения. Вот я считаю, что 10 минут ты свои доводы приведешь, например, почему мы нахчи, почему ты считаешь, что мы нахчи. А я приведу свои доводы, почему мы считаем, что слово нахчи изначально были только нахчи махкой, и от них потом... Хорошо, давай, хорошо. То есть тебе как удобнее, чтобы я первым начал? Нет, первым начинай, ты говоришь о нахчи махкой, давай рассказывай свою версию, гипотезу. Хорошо, Бешлам, у меня, смотри, 10 минут Аскамел Дарду, перебивать тебя, да, дальше ты 10 минут будешь свою точку зрения. Хорошо, давай. Все, тогда давай начинаем, 26 минут, и через 10 минут закончим, иншалла. Если что, я отсел силы, наблюдаю со временем. Сон без разницы, делайте, как считаете правильно, как он закончит, дай знать, потом уже ответим. Да, все, тогда уловим, ты что-то. Давай. Вот я... Как сказал, мы считаем, что мы один народ, но в чеченский сегмент интернет утверждает, что мы были нахчи, чеченские ученые это утверждают. И в 2018 году официальная чеченская наука уже начала, там, вместо войнахи, нахи, да, которые научно раньше употреблялись, употреблять термин нахчицы уже начали. То есть уже ингуши чеченские нахчицы, лучше будет всегда. И бац, прошу, нет, не ингуши. Только нет. Хорошо, тогда смотри, я тебе сейчас уточню момент, почему я так говорю. Яри Амин Тесаеви, вот у него статья есть, статья называется «Вилаях Чечен», в 21 году написано. И сега он приводит, он говорит, в Куртатинском ущелье, то есть, говорит, Волкова пишет, что в Куртатинском ущелье, Тагаурском ущелье Осетии раньше жили нахчийские общества и так далее. А в оригинале у Волкова написано, что там жили ингуши по осетинским преданиям. То есть там в оригинале ингуши, а Амин Тесаев пишет нахчийцы. Боно, давай сделаем так. Во-первых, я не Амин Тесаев. Не. Подожди. Для меня, ты мне не ставь научные статьи Амина Тесаева, когда у тебя будет дискуссия по Амину Тесаеву, говори если у тебя есть конкретно про Волкову, ты хочешь, говори. Амина Тесаева, хорошо? Я имею в виду официальная наука чеченская, нас нахчицами называют. И это пример. Амин Тесаев это не официальная научная интеллигенция Чечни. Я один пример привел. Так, вот я поэтому тебе говорю, этот термин, просто это не как аргумент, я тебе поэтому прошу. А этого документа у Академии наук или издательства, какие-то научные труды чеченские, тот же академический выпуск, нигде такого, чтобы это решение было полностью принято, нету такого. Поэтому мнение Амина Тесаева, как историка,
нужно обсуждать вместе с ним. Мы обсуждаем конкретные историки, которые написали научные работы по этому, и если ты опровергаешь их и говоришь, что вот так-то, так-то на самом деле Волков написал, это один момент. А то, что ты говоришь Амин Тесаев и представляешь в виде Амина Тесаева весь научный истеблишмент чеченского народа, это неправильно. Я тебе могу сейчас привести сотни документов Бузуртанова, где сделаны компиляции, но я же тебя не сравниваю с Бузуртановым. Я не говорю, я читал, что именно чеченская наука решила это. То есть принять. Даже Хасханов. Я тебе говорю, Руслан Хасханов и Хасханов. Буно. Если я сейчас, ты должен понять, я знаю, что про 10 минут это у нас дискуссионная площадка. Еще раз тебе повторяю. Амин Тесаев – это не научная интеллигенция или не вся наука чеченского народа. Поэтому, когда ты это говоришь, слушающий человек сейчас воспринимает так, как будто бы все с этим согласны, что это обосновано и что вся чеченская наука говорит именно так. А это недостоверно. То, что ты говоришь. Если есть какая-то научная статья Амина Тесаева, это один вопрос. Я еще раз тебе повторюсь. На чем он основывается и как ты должен решать этот вопрос непосредственно Амином Тесаевым? Почему его гипотеза или его теория должна быть таковой? Но не нужно ставить Амина Тесаева и весь научный истеблишмент чеченского народа и говорить, что вот это принято всеми чеченскими учеными, и они это поддерживают. Это недостоверно. Ты сам должен это понимать. Я вот о чем говорю. Здесь же не только ты и я, здесь много других людей. Поэтому говори конкретно, если есть научные работы, если ты говоришь, это статья Амина Тесаева, одно дело с Амином Тесаевым, если ты говоришь за всю чеченскую науку, я тебе говорю, такого нету. То, что было в этом ущелье, то, что в Дарьяльском ущелье проживали и считают чеченскими обществами, эта статья есть, и она написана и у Хизриева, и других. Там говорится, опять же, говорится, что они были акинцами, которые проживают. А акинцев мы считаем чеченцами. Если ты это вопрос поднял, я бы с тобой обсудил. Но Амина Тесаева, я еще раз повторю, не нужно всех, вот если ты хочешь сказать, да, вот один из ваших написал такое-то, и вот я считаю, что Волковой это написано так-то, но ты говоришь как за весь народ, за всю науку. Я говорю, я привел пример Амина Тесаева и сказал, вот так он это обобщил. Я он же научный сотрудник, он же от себя не может такие вещи писать. Он не научный сотрудник Академии. То есть он не из Академии наук? Нет, он не из Академии наук. Амин Тесаев сам по себе историк. Хорошо. Сейчас я ищу у Руслана Хасханова, знаешь, наверное. Так, знаю. Я у него на странице видел, что он даже писал, что 2018 года чеченской науки нахчийцами называют и чеченцев, и инглишей. Просто я сейчас у него это ищу момент, я увидел его на странице. Да. Ну посмотри, если он это сделал, это он допустил ошибку. Почему? Поясняю. В 2018 году в научной конференции было принято решение. Кстати, ты можешь зайти на мою страницу и увидишь это, где Гапуров вместе с другими научными издателями, Бугаевым и остальными, сказал, что правильно говорить термин, который когда-то использовался, чеченский или войнахский, использовать вместо этого, который был запрещен, нахчийский. И это будет более исторически правильно и достоверно. Было принято соглашение, с этим согласились, и все. Речи как ингушский там не идет. А если ты скажешь, если ты хочешь слово войнахи именно поставить, что там ингуши тоже имеется в виду, это уже отдельный вопрос. Тут уже мы, как бы говорится, к войнахам относятся не только ингуши, там относятся и другие общества, которые себя сегодня считают некоторые и независимыми народами, и одними обществами, но с одним корнем. Но это другая дискуссия. Хотя мы прекрасно знаем, что войнахами называли только чеченцев и ингушей. Других никого, никаких обществ к ним не приписывать. Изначально, когда Яковлев и Мальсагов над этим работали, имелось в виду чеченцы, ингуши, и в одном месте было написано, если я не ошибаюсь, бацбийцы. Все. Не было. Они, именно три народа, бацбийцы, ингуши и чеченцы, они как нахами обозначили. Но смотри, Мальсагов говорит нахи, Яковлев, когда у него спрашивают, какое бы обобщенное слово для всех применить. Мальсагов ему говорит, использовался термин нахи, и правильно будет, чтобы назвали войнахи. Оттуда это началось, 1928 28-30 года. Откуда началось? Хорошо, ты считай, нахчийцы, вот чисто для тебя, они кто? Нахчийцы – это чеченские общества.
Все, включая от Панкиси, Ауха и заканчивая, грубо говоря, границей Фортанги. Все, кто проживает на территории Чечни, Иордании и остальных мест. Для меня, смотри, если ты говоришь, сейчас я говорю современным термином, если ты говоришь, кого называли ученые там, в 19 веке, да, к ним относятся ингуши. Работа биржа есть других российских. Но они исходили из чего? Они исходили из того, что мы говорим на одном языке, что у нас один корень. Большинство народов это навчи, а остальные пограничные на фратериях, которые проживают общество, будь там 6 фамилий ваших ингушских или 7 фамилий, без разницы, они тоже относятся, поскольку никого на Северном Кавказе, другой, кто бы говорил на одном и том же языке, нету. И они относятся к одному народу. Поэтому карты 19 века, указанные, где написано везде чеченцы, или же чеченцы, в скобках нахчи, относили и к чеченцам, и ингушам. Но это проблема не столько чеченцев и ингушей, хотя это проблема наша, поскольку мы по образованности у нас была большая проблема. А те, кто пришел, завоевал, они написали свою историю так, как они ее видят. И все. Да, вот давай сейчас, я понял твою точку зрения. Давай, я начну 10 минут своей по этой теме. В общем, ты уже сказал насчет того, что, как я понял, ты не считал, что Олы себя Нохчи называли, но ты говоришь, что их причисляли. В общем, я тоже такого же мнения, как и ты в этом плане. Начнем с того, когда начали слово чеченцы использовать в собирательном значении. То есть у нас бывает два значения, да, в обозначении народов. Название может носить собирательный характер, а может там узкий, да, или фактическое значение. То есть, например, да, я вчера приводил здесь примеры, что азербайджанцев татарами называли, там, балкарцев татарами называли, потому что были похожи на татаров, там, язык похожий. Ну, там, язык, да. Да, то есть, хотя они себя татарами не называли, там, лезгинами всех дагестанцев называли, хотя ни аварцы, ни другие себя лезгинами не называли. Ну, вот, ладно. Ну, примерно, то есть, таких примеров можно приводить. Да, я понял, о чем ты говоришь. То есть, и нас тоже чеченцы, поскольку чеченцы, большая часть народа была, именно где-то с середины примерно этого времени, 19 века, ну, как один народ, они видят, что, как ты говоришь, да, говорят на одном языке и так далее. Ну, не с 19 века, ты лукавишь, Буно. Я могу тебе... Имеется, смотри, подожди, мы должны с тобой всегда точность носить. Во-первых, упоминание чеченцев идет с 1675 года, как собиратель. Я говорю обобщительно, я сказал обобщительно с ингушами. Хорошо. Я и говорю обобщительно с ингушами, там идет речь 1675 год. Это нереально. Это грузинский источник. Нереально. Ну как нереально? Хорошо, приведи этот документ, есть карты, опубликованы. Зайди на мою страницу, увидишь, когда в документах грузинский царевич или князь, который пришел, он рассказывает о том, что чеченцы обложили его данью и так далее и тому подобное. 1675 год. Карта есть, документы. Где сказано, что там чеченцы и ингуши? А там не было ингушей вообще, как таковой в природе не было. Подожди, хала. Если мы Подожди, послушай, я тебе еще раз повторю. Дело в том, что обобщительно грузины, грузинский истеблишмент все называют, и чеченцев, и ингушей называли изначально где дзурдзуками, где кистинцами. Более позже начали называть чеченцами. Если ты имеешь в виду, почему там на карте этой указано, где указаны чеченцы, нету ни одного слова ни об ингушах, ни об осетинах. Ну да, факт. Есть карта, есть документ, мы можем ссылаться на него. Если ты скажешь, там не указаны ингуши, ты будешь прав, да, там не указано, потому что самого названия и термина ингуши не могло существовать в то время, не было его. Да и административное устройство ингуши вообще, как административное устройство, появилось на карте вообще географически в 1860 году. А до этого... Бешлан, давай я свою точку зрения скажу, потом ты скажешь. Хорошо, ладно, давай. В общем, насчет ингушей. Так, начнем с 16 века, да, когда Россия начала приходить на Кавказ. До этого была Алания, там Тимур пришел и так далее. С 16 века Россия пришла, и они записывали нас, минкизы, пешхойцы, там, не знаю, шатоевцы, шубуты, шатоевцы, да, там, терлоевцы, калканцы, там, мулкинцы, то есть они по разным обществам записывали, не как один народ, а по много, как будто там общество. Акинцы, там, апоки, то есть у них в 16 веке вообще нет названия чеченцы, ингуши, понятно, то есть, да, по обществам только нас называют. Ну, это явно, то есть даже
в 16 веке, и даже в 17 веке мы видим, что шатуйцы от своего имени с русскими заключают договор, там другие от своего имени, то есть нет единого какого-то государства. Так, извини. В общем, шатуйцы от своего имени с русским государством подписывают договор, там другие общества от своего имени, акинцы от своего имени там с русскими ведут переговоры. Это мы видим, что не было, значит, единого народа политически. То есть они каждый жил сам отдельно, сам заключал договоры. Это как если бы сейчас Веденский район отдельно с Россией заключил договор от основной Чечни. То есть это невероятно. Но это говорит о том, что тогда люди были раздробленные, то есть наше общество. Единого народа не было политически. И об этом писали историки 19 века, что чеченцы, там, ну, ингуши, вот все вот вместе взяты, они раньше составляли очень много республик отдельных между собой, да, даже которые воевали между собой и так далее, и так далее. И мы видим это в 16 веке. Ты можешь сказать мне? Я могу тебе привести, например, того же Лаудаева. Подожди, Лаудаев это 19 век. Про Лаудаева мы с тобой поговорим. Скажи мне. Я тебе сказал 19 века. Я тебе сказал 19 века, которые говорят. Ты сказал только что в 16 веке. Подожди, ты должен за свои слова отвечать. Я отвечаю за свои слова. Интересно. Хорошо. В 16 веке, что чеченские общества, каждый жили как отдельные государства, и республики, и воевали между собой. Документ, название. Ну, не постоянно воевали, стычки были тейповые у всех. Тейповые? Нет, ты сказал как республики, как государство. Ты сказал, все слышали. Я имею в виду независимо друг от друга, у них свое устройство было, но именно как государство они не были, там император, царь Владимир Чхемпович, но они были отдельные. Подожди, Буно, ты же не маленький, ты взрослый человек, ты прекрасно знаешь отличие между обществом и между республикой или государством. Хайдела, я тебя очень прошу. Подожди. Там написано, подожди. Республика, это не в современном республике, понимаете? Тогда в этом источнике в Лаудае написано много республик. Как они слово республика тогда воспринимают, знаешь? Свободные. Свободное общество. Республика, это демократическое управление. Буно, во-первых, чтобы ты знал, ни один документ касаемо Лаудаева, который написал в 19 веке, не нашел под собой подтверждения. В отличие от тебя, который просто использует книгу Лаудаева, я изучал этот документ. В отличие от тебя, мы искали первоисточник, говорили с его прямыми потомками. Лаудаев, который написал книгу в угоду царской России в 19 веке, не может никак использоваться к документам 16 века, как ты указываешь. Ты согласен? Смотри, подожди, ты не улавливаешь общую мысль, которую я говорю. Я к тебе привожу, в 16 веке нас отдельно разделяют, именно 16 источники. Минкизы, акинцы, шатуевцы и так далее. Это я понял. Я тебе просто... Подожди. Я к этому дополнительно привожу Лаудаеву, просто дополнительно. Не как основу, а как просто он тоже говорил, что раньше так было, Эл. Я вот так тебе привожу к этому. Я тебя понимаю, я тебя поэтому прошу. Вот. Если ты говоришь за 16 век, Буно, до 16 века ты можешь привести? Собрал 26-410. Смотри, я Лаудаеву привожу не как первоисточник, просто что он тоже говорил, что раньше так было, а дальше я на него не ссылаюсь. Я понимаю тебя прекрасно, я прекрасно понимаю. Просто-напросто я тебя прошу, Буно, ты начал об общем... Хорошо. 16 век мы прекрасно знаем, что во всех источниках, 16 века и 17 века тоже, калканцы, мултинцы, шатуевцы, терлойцы, мы это все прекрасно знаем. Единого народа они не обозначают. Каждое общество с Россией там отдельно торгует, отдельно заключает договора, значит, они отдельные страны, грубо говоря, независимо друг от друга. Но это твоя гипотеза, я понял, дальше. Это не гипотеза, знаешь почему? Если... Вот у нас сейчас общество, это слово, это общество неправильно, потому что если независимо себя ведут, они независимы. Буно, Ваша, правильно, неправильно научные изложенные документы, как они изложены, так и мы с тобой будем. Сейчас говорить правильно, ты философ, мы с тобой ведем научную дискуссию или философствуем? Подожди. Но если мы философствуем с тобой, тогда мы многие вопросы касаемо шахаров, касаемо тех же калканцев, я могу поставить под сомнение, что это вообще ингуши. Никто не философствует. Ты путаешь.
Я говорю, если тот же чатоевцы ведут себя как независимая страна, сами заключают договора с другой страной, там, тогда это же независимые, они независимые живут. Страной? С Россией же они вели там переписки и так далее, отдельно от своего имени шатоевцев вели. Шатоевцы и Адухлахи, может быть, ты не знаком, документ, который был записано соглашение во время колониальной войны, когда воевали, документ, который подписан мирное соглашение, ты путаешь документом экономического характера. У тебя есть документ, который заключили шатоевцы в экономическом плане, как шатоевцы ведут экономическую какую-либо работу совместно с Российской империей? Не, причем, они русские, они, Адухая отлично, что они нашли то ли олово там у мулкинцев, то ли покупали олово, не знаю, там да, моменты были. Да, я знаю с этим документом, знаком. Смотри, я что тебе говорю, шатоевцы, они вот, ты видел документы, они ведут переписку, акинцы от своего имени, они от своего имени с Россией независимы, то есть от своего имени, не от чеченцев, а от своего, то есть они были независимы, Я понимаю, о чем ты говоришь. Во-первых, они не были независимы. Ты вот сейчас, я тебе поясню, почему. Дело в том, что ты же слышал про Великий Шелковый путь. И? Слышал? Ты знаешь, ты же знаешь Тайп Хорой, да? Да. Ты же знаешь Тайп Галгай. Знаешь такой Тайп? Тайп Хорой? Не, Тайп Халам. Тайп, да. Хилду. Подожди, тейп из многих. Как он может тейпом быть? Из многих тейпов состоит. Соборди, это он сейчас состоит из многих тейпов. Нет. Ты говоришь за 16 век. За 16 век. Соборди, я тебе сейчас привожу пример. Ты говоришь, я тебе поясняю. Так вот, вдоль шелкового пути были общества Орвай, Галгай и остальные другие ингушские на этом шелковом пути. Так вот, каждый, кто проходил через этот шелковый путь, по отдельности заключал договоры с Хорвай, с Галгай, с чантийцами, с шатоевцами, с акинцами. Не потому, что они каждый были отдельным государством. Они по своей территории занимались, шей территории, шей дейбубовского. Но не как отдельные государства и Хажил, Башлан. Что-то у него связь пропала, да, как я понял? Меня нормально слышно? Да, нормально, ходишь в связь, да, я не могу. В общем, знаешь, я что говорю, давай, Ханс, чисто 10 минут я свою точку зрения выскажу. Баштан, ну ходишь, Оли, давай ты, потом, если чем не согласен, потом будешь уточнять. Так, Оли, чтобы я свою точку зрения полностью выскажу, а рязваться, потом скажешь, потому что если мы будем перебивать друг друга, мы не сможем высказать все. Если Башлан согласен, то все согласны, почему нет. Пока Башлан, его связь устраивается, хороших Bunu faaliyetin şöyle bakın bir sakat servis okudaksa bunu Лоуда من خلقها он был Этнограф. Лоуда ومصر هو قوم он был офицером. Не этнографом он не был. Башлам, хорошо. Сам алетиш. Хажил, Ходжон, регулировок Киевус. Башлам, давай я 10 минут. Да, я слушаю тебя. Говори, твои 10 минут. Давай я 10 минут пишу. Даже если ты не согласен, не встревай, пожалуйста. Или потом Хахан Хаятри, тогда скажешь. В общем, то есть наша точка зрения. Говори свои 10 минут. Хорошо. В 16 веке, как я сказал, да, у нас по имеющейся информации, то, как мы это воспринимаем, каждое общество было отдельным, Галгай, Шатой, Кабарыш, там. Ну, исходя из того, что по-разному упоминают, как единый народ нас не упоминают в 16 и в 17 веке. Название чечен именно впервые где-то появилось в
50-х годах примерно, насколько я помню, именно, то есть во второй половине 17 века впервые чечен упоминается. Слово чеченцы, насколько мне известно, упоминается впервые в 1680-х годах, в 17 веке тоже. Ингуши в это же время, в 17 веке, упоминаются как у Вахтанга, не у Вахушти Багратиони, а у Вахтанга Багратиони, как глигви. В 17 веке упоминаются. То есть кисти имеются филиппинцы, и глигви и так далее, джурджуки там были. Потом в 18 веке у нас какие источники есть. Тот же Вахушти Багратиони писал, он в Россию уехал, и там ему вышла книга в 1745 году, но он описывает события на Кавказе, которые были до 1724 года. И там он упоминает, у него есть карта, прилагаемая карта, на этой карте его отдельно глигви указаны, то есть на территории Горной Ингушетии там по месту локализации кисти, то есть филиппинцы, глигви это Галгай-Шахар, к югу от них эти джурджуки и чечени указаны, то есть чеченцы на равнине современной Чечни, где Аргун, то есть там чеченцы указаны, то есть они отдельно указаны, филиппинцы, глигви и чеченцы отдельно друг другу указывают. И дальше в 1760-х годах есть источник, где ингушей называют киштинцами, то есть от филиппинского имени киштинцы, и они говорят, что вот они ожидают нападения чеченцев от 1767 года, насколько я помню, был. То есть здесь тоже чеченцы и ингуши раздельно указаны. Дальше 1770-е годы, когда пришел Гильденштадт, приехал на Кавказ и начал уже изучать народы, и он обозначил 3 народа, ну даже может больше, он сказал чеченцы, карабулаки, то есть Орстхой и ингуши, и у него есть карта. На этой карте он чечен на равнине Чечни локализует, отдельно от них в горах Майсти, там Нашхо, Ангушт, причем он в состав Ангушта включил и Терлой, и какие-то там Эхки вроде, там, он включил ингушские, чеченские общества. Ну и еще много обществ он упоминает. То есть чеченцев на равнине указывает. И он говорит, вот этот народ, ингуши, чеченцы, карабулаки, они понимали, что это один народ, ну как бы один язык у них был. И они говорят, и он первый человек, который начал нас всех кистами называть. Он говорит, что кистами, там, какую-то часть их называют, которые в горах живут, грузины их называют, часть этого народа. Но он взял вот это название и всех решил так назвать, всех чеченцев, ингушей, карабулаков. Или же он говорит, миджегами можно их назвать, потому что лезгины их называют миджеги, там, ну, по мичиковскому обществу. Ну, то есть обобщенно назвали их так. То есть с этого времени началось так, что нас как один народ обозначали кистинцами или миджегами, или миджегами, да. Но на 3 части делили: ингуши, чеченцы, карабулаки. То есть во всех источниках 18 века, уже дальше абсолютно во всех, ингуши, чеченцы, карабулаки указываются как 3 народа. Он говорит, что ингуши называют себя Галга, насколько я помню, или он сказал Галга. Карабулаки называют Аршти, чеченцы, как себя называют, он не указывает. Ну, отдельно чеченцев указывает он. Дальше, 1781 год. В Стедер, путешествие из Моздока, то есть тоже 18 век, он отдельно упоминает ингушей, описывает их, там был среди ингушей. Потом отдельно упоминает карабулаков, орстхойцев, как они живут и так далее. Отдельно упоминает чеченцев. И он упоминает, что чеченцы и карабулаки между собой конфликтовали, короче, там то ли нападения были, там вот такие моменты упоминает этот Штедер. Дальше, то есть я только некоторые источники перечисляю 18 века. Дальше Петр Симен Паллас, тоже в 18 веке, самое интересное. В 1794 году он пишет, что ингуши называют себя Галга или Ламур. То есть он с ингушами виделся, он общался с ингушами, он сам об этом пишет. Он говорит, что ингуши называют себя Галга или Ламур, карабулаки Аршти, если не ошибаюсь, он так писал. И говорит, ингуши называют чеченцев Начха, то есть себя называют Галга или Ламур, а чеченцев называют Начха. То есть мы видим, что словом Нохчи, ну Начха, да, чеченцев называли себя Галга или Ламур, это 18 век.
И там очень много документов, карты есть 18 века, именно там, где ингушевцы и чеченцы обозначены разного. Во всех картах, где ингуши и чеченцы обозначены, именно 18 века, есть ингуши и чеченцы обозначены как разные, и карабулаки тоже разные народы, разные общества, скажем. Дальше, там были какие-то карты, где ингуши не обозначены, более чеченцы, кабардинцы, но там на таких картах мелкие народы не обозначались. Там, может, балкарцев не обозначали, там, ингушей, может, некоторые даже астин не обозначены. Это не значит, что там ингушей чеченцами назвали. Просто большие народы обозначили на карте, и все. Такие тоже могли быть. Но в основе ингуши, чеченцы, карабулаки как разные народы. Идем дальше, 19 век. До Кавказской войны, даже до 1825 года, вот так скажем, до эпохи Ермолова. Вот все эти 25 лет, начала 19 века, во всех источниках, повально во всех источниках, ингуши, чеченцы, карабулаки указывают как разные народы. Даже вот тот же договор ингушский с Россией 1810 года, почему он произошел, если мы почитаем тоже донесения Тармасова, Булгакова и так далее, они говорят, что, короче, когда ингуши спустились с гор Назрань, короче, с чеченцами стычка была, когда которые Кавказа возвращали чеченцы, стычка была, короче, потом чеченцы ушли, обещали отомстить, вернулись, короче. Ну, короче, такая тема была у них, и ингушей было мало, и они, короче, пошли к России, попросили помощи, чтобы Назрань не уничтожили. Из-за чеченцев, кабардинцев, с которыми у них были вот территориальные конфликты. То есть чеченцы пошли к русским, не от просто балды там полюбили русские, нет, а из-за конфликтов с мусульманскими народами. Эти в основном были язычники, и те нападали на этих. И там даже в Рейнекс в 19 веке... Ты хотел сказать, ингуши пошли к русским. Ты хотел сказать, ингуши пошли к русским. Да. Ну, я это имею в виду. И там вот, да, тоже Рейнекс в 18 веке указывает, как чеченское племя, там Ойсунгур, ну, короче, нападали на ингушей, то есть языческие, вот эти моменты были, эти были язычники, эти мусульмане, короче, нападения бывали. И вот ингуши пошли к русским чисто только потому, что чеченцы обещали, короче, стереть с лица земли Назрань, ну, короче, там у них Тадол, Хилесади конкретно, и они пошли, армию, и этих было мало, возможности уже не было защитить никак Назрань, то есть уже единственная колония на равнине, ну, не то, что единственная, хорошая колония могла быть разрушена полностью. Из-за стычек с чеченцами и кабардинцами, мусульманами, они пошли к русским, сказали, вот, построить нам крепость, и, ну, короче, защитите нас от более больших народов, союзники. В 1810 году, Дубуно, я правильно тебя понял? Да, именно в это время. В это время. И дальше и русские, у них свои условия уже были, естественно. Ну, чтобы ингуши там выставляли войско, помогали русским, тоже свои выгоды искали. Ну, подписали договор, они, в общем, в том же договоре ингуши, чеченцы и карабулаки указывают как 3 народа. То есть даже тоже ингуши говорят карабулаки, чеченцы даже, да, против них. То есть эти были здесь, даже там клятва есть галерды, то есть это какой-то джин был, которому там почитали, поклонялись, может быть. Вот они именем него клянутся. 10 фамилий помнишь, которые... Буно. 10 фамилий помнишь, которые, по твоим словам, первые заключили договор? Среди них были Уашсвай? Нет, я же сказал, что ингуши это были. Я не сказал, что карабулаки. Я сказал именно все, понял, дальше. В этом договоре, да, ингуши, карабулаки, чеченцы, ингуши как 3 народа указывают. То есть сами там договоре, официальный договор мы даем. И те были мусульмане, как я понимаю, ингуши, чеченцы, карабулаки, эти язычники, и клялись даже языческим божеством, этим джинном. Ну, в общем, они как язычники против чеченцев, карабулаков заключили договор, но выгода была в том, что русские помогали им от соседних мусульманских народов сохранить это место. То есть ингушам было выгодно, и русским. И что такая точка зрения, что ингуши предали чеченцев, в этой контексте она вообще никак не вяжется. То есть я не оправдываю язычников, что они пошли к русским, так нет. Просто говорю, что для них чеченцы и так были врагами еще до этого договора. Они там нападали, там убивали, грабили, не знаю, там
То есть они до этого не были единым целым, чтобы предать чеченцев Алгачкус. Дальше. В 1810 году, вот самое интересное у меня, 1810 год, Юлиус Клапорт, именно этот год или там плюс-минус один год, например, еще до он пишет, Клапорт, он изучал кавказские народы, он пишет, ингуши называют себя Волга, там, Ламур, и он перечисляет, как ингуши называют соседние народы. Как там кабардинцев ингуши называют, как осетин называют, там разные, и чеченцы. Чеченцев называют нохчи. То есть ингуши сами себя называют Волга, Ламур, других народов, и чеченцев нохчи. Вот это 1810 год, до Кавказской войны. То есть они не себя, а чеченцев называли нохчи. Дальше, 1813 год, там есть, на французском языке я книгу находил, она только посвящена русскому императору Александру, короче, там небольшая глава. Да. Я продолжу. В общем, в этом источнике 1913 года, я в группе своей добавлял его, там тоже сказано, что вот ингуши, там как себя называют, там карабулаки, и говорят, ингуши называют своих соседей чеченцев нокчи, не себя, а соседей. То есть это 1813 год. 1800, вот возьмем Ермолова уже, да, пришел Ермолов, он в своих записках раздельно упоминает ингушей и чеченцев. Там чеченцы, вот там злейший разбойник и так далее. А ингуши это там народ воинственный, там живет в горах Сунджи, там дельпотцы, там с ними там договор что-то сделают. Отдельно упоминает ингушей и чеченцев уже Ермолов. Там тот же Броневский тоже в те же времена жил, 1920-е годы. У него там, да, кистинские народы, он обобщенно называет нас карабулаки, чеченцы, ингуши, там, то есть он тоже отдельно. И говорит, смотри, он тоже говорит, ингуши называют соседей чеченцев нача, там, да, ну, навча, да, так. То есть не себя, а чеченцев, опять же. То есть дальше идем. Уже после 1825 года в некоторых источниках начали ингушей, чеченцев, карабулак обобщенно называть чеченцами. С этого времени постепенно это начало вводиться. Но, несмотря на это, 1830-е годы, в начале 1830-х годов, Бларенберг, он пишет, что неправильно, говорит, их всех называть чеченцами. То есть ингушей, карабулак, всех. Потому что, говорит, чеченцы только часть этого народа. И он говорит, что у этого народа нет единого самоназвания. То есть ингушей, карабулак, чеченцы, у всех нет единого самоназвания. И он, говорит, мечкизами он назвал, мечкизы. И идем дальше. Первое, потом еще карта появляется в 1836 году, где Колоколов, чеченцы, нахче обозначает ингушей, и чеченцев, и всех, короче. И, то есть, в это время, это такое время, когда и чеченцами нас могли называть, и отдельно там кистинами, по-разному они могли называть нас. Дальше 1840-е годы, там тоже много источников есть, где и чеченцами могут назвать, или где отдельно чеченцев могут назвать, и кистинами, меджегами, разброс утяга. Потом, именно особенно после Берже, вот именно Берже написал книгу, вот, которую мы знаем, в 1858 году. Как я понимаю, именно он есть тот человек, который массово в науку внедрил это понятие, что ингуши, чеченцы, карабулак, все они чеченцы нахче. И вот он внедрил это понятие. И, то есть с него это скопировал Дубровин, у него копировал Ган, у него копировал все, у него скопировали, это массово пошло в науку, чеченцы, ингуши. Например, даже вот ты просто проверь, например, Берже пишет, да, вот чеченцы, нахче, ингуши, чеченцы, там туда-сюда, и говорит, все это нахчи, все, которые говорят на чеченском языке, его наречиях. Смотришь у Гана, почти то же самое, слово в слово у него написано. Смотришь у Дубровина, точно так же. Сейчас неважно. Хорошо, ну я просто говорю, хорошо. Дальше смотри, то есть я хочу сказать, что слово чеченцы они начали использовать в собирательном смысле. То есть, как я сказал, да, как лезгиновыми всех дагестанцев называли, татарами и так далее. Они видели, что это один народ, но у него нет единого самоназвания и так далее. Но, смотри, самое интересное, тот же Адольф Берже в этой же книге перечисляет нохчемахкойские поселения, то есть он говорит, там, Беноиц, он трое, Харачо, чисто нохчемахкойские поселения перечисляет, в основном все, 80-90% перечисляет, и вот некоторые другие, там, оставшиеся, там, очень большие. И говорит, что только выходцы из этих селений, говорит, ну, типа, потомки Турпала Нохчу, только они имели право называть себя Нохчу, и никто больше, и они считают себя дворянами. То есть он прямо говорит, что только выходцы из Нохчи Мохка имели право называть себя Нохчи. Я знаю, дальше продолжай. Дальше, смотри. Еще задолго до него Норденстам в 1830-х годах,
это русский, он про Чечню, короче, написал, сейчас название не помню, ты можешь даже бить его, найти в интернете. На него тоже ссылаются, что он говорит, племя Нахчи раньше жили в Нахчмохке, то есть у него смысл был такой, что Нахчи изначально только жители Нахчмохка были, то есть, да, Нахчмохкой, сейчас мы скажем. И они спустились в гору. Вот Норден сам, даже на него ссылаются. Я знаю его, да. Хорошо, дальше есть такой капитан, русский капитан Самойлов, он в 1855 году, еще Кавказская война идет, у него вышло заметки о Чечне. Он 4 года, он сам пишет, 4 года прожил в Чечне. Короче, там. И он описывает Чечню, чеченцев. И он пишет интересные вещи. Он говорит, что лет 50 назад, говорит, ни один нахчоевец не вступал в родство с шатоевцем. То есть он Нахчмахку называет просто нахчоевцами. И он пишет, что река Аргун отделяет нахчоевцев от шатоевцев. И он много интересных вещей в этой большой статье пишет. И он говорит, что, вот сама интересная, говорит, Галгай, Джейрахи, Царинцы, вот это все, он говорит, некоторые говорят, что это ингушские племена, говорит, а некоторые говорят, их всех чеченцами называют. Но, говорит, лучше всего в этом вопросе, в этом разногласии, чеченцы они или ингуши отдельные, да, вот Шору и Галгай, лучше вы спросить самих чеченцев, как они называют. А, говорит, чеченцы сами не считают их, то есть Галгай, Шору, своими соплеменниками. То есть, говорит, даже сами чеченцы, говорит, поэтому, говорит, лучше всего взять это мнение самих чеченцев. Они не считают, говорит, Галгай, Шору своими соплеменниками. Дальше, хорошо. Ну, дукуются источники, я могу приводить таких источников. Да. Там в основном имеется в виду, что Нахчмахкой, именно Нахчи назывались. А когда нас чеченцами Нахчи называли, они что делали? Они название чеченцев, собственно, Нахчи, да, раз они название чеченцев на нас перемещают, да, в собирательном смысле, то и слова чеченцев, что они Нахчи, они автоматически на нас перемещали, будто это мы тоже так говорим. Раз мы чеченцы, значит, мы тоже должны говорить Нахчи. То есть, получается, как будто по тексту кажется, как будто мы тоже себя Нахчи называем. Так что вместе кулчик. А если мы... я сейчас закончу, одну минуту. И еще много источников есть, Нохч Мохкам, Нохч Бацал. И один источник есть, смотри, есть еще Шатоевец, один приведу, Шатоевец Мутушев. Он родился в 19 веке, умер в 20 веке. Он отдельно, у него есть статья, в 1902 году вышла, он отдельно упоминает Нахчи, то есть, как я понимаю, для него Нахчмахкой, он Нахчмахкой вообще не упоминает, Нахчи, отдельно упоминает Шатой, Пешхой, Ахкой, Галгай и так далее. Он говорит, что Нахчи мешались с этими горцами, Таули, то есть шатоевцами, вот этими всеми, да, пешхоевцами, галгайцами, всем смешались, говорит, и образовался народ чеченцев, который известен в России и Европе. Это пишет сам шатоевец, живший в 19 веке. Помимо этого, Халид Ушаев, тоже родивший в 19 веке, это приводит Калоев, осетинский ученый, его слова. Он пишет, что жители Чанти Аргуна и Шару Аргуна, то есть это, да, Шатой, Шарой, вот эти все ламры тамошние, он говорит, они начали называться Нахчи только во второй половине 19 века, реально. И сейчас я закончу. И много источников таких есть. Дальше. В 20 веке, почему в 20-х годах Нохчи убрали с этого, перестали называть ингушей чеченцами. Даже сами чеченцы, жившие в те времена, считали ингушей отдельным народом. Если мы возьмем книги, статьи там, чеченцев 20-х годов, там, да, вот, даже Асланбека, Шарипова, везде сами чеченцы, даже жившие тогда, ингушей как отдельный народ обозначали везде. Нохчи, Галгай. Да, и смотри, абсолютно я тебе дальше скажу, последствия, из-за чего это было. Ну, ты заканчиваешь здесь, здесь. Хорошо, но Асланбек Шарипов умер еще до 20-го года. То есть он тоже... Я знаю, кто такой Асланбек и смотри, Шарипов. Дальше, почему в войнах было внедрено? Потому что ингуши, Мальсагов, человек, вот это Заурбек Мальсагов, на самом деле, сейчас ингушские, там, скажем, более патриоты или националисты, они считают его, может быть, даже в каком-то плане врагом ингушского народа, потому что он очень много работы сделал, чтобы объединить ингушей и чеченцев в единый народ. Он даже ингушский язык чуть-чуть по-чеченски его там корректировал, там, правила там. То есть он даже говорил, что мы должны, раз, говорит, чеченцев большинство, говорит, мы как бы можем взять их язык, ну, как в большей части, да. То есть он таких мнений придерживался. И смотри, он назвал, говорит, Нахи и Нахистан, он вот так назвал, но, как пишет Яковлев,
даже ингуши, смотри, даже в те времена, в его времена, говорит, у них не было единого самоназвания всего народа, ёхчу, то есть Галвей, Фяпи, Иштхилэш. И поэтому мы, как нахчи себя, не могли называть даже и по этой причине. Не были народом. Не, мы были народом, но маленькими народами. И смотри, нахчи, Галвей, смотри, Галвей, не версия, так было, Галвей, Фяпи, вот не было так. Смотри. Я смотри, у нас я докончу, главное, смотри. Я имею в виду, у нас не было единого самоназвания даже при Яковлеве, тогда нахчи мы никак не могли назвать себя, он говорит, у них нет единого самоназвания, осознания. И он даже, этот Яковлев, спросил у Сандухо, Сандухо это горный чеченец, да, да, он спрашивает у него, говорит, ты чеченец или ингуш? Он говорит, он сначала не понимал, говорит, нет, я Сандхо, короче. Он и не чеченца себя назвал, и не ингуш, он говорит, я Сандхо. То есть для него его ты был маленьким народом отдельным, значит, понимаете. Ага. И последний, еще Гарри Пекин в 1912 году. Ой, вообще кошмар. Он пишет, ингуши называют себя Галвей, Фяпи, Арштхой, а соседи чеченцев Нохчи. То есть много таких источников могу привести, но в общем наша точка зрения в том, что Нохчи, Нохчи это Нохчи Маххой, они свой язык, диалект и свое название распространили на других, потому что Нохчи Маххой это 80 где-то процентов чеченцев, даже может больше, они их язык, название распространилось на всех. Вот это наша точка зрения. Все, да, в принципе, да. Теперь моя очередь. Хорошо бы, Башлам, перед этим Бехмобилан, Башлам. Буно, так получилось, ты 20 минут разговаривал, так что Башлам, для 20 минут. Хорошо, проблема. Я попросил, правда, сказать, что админа, ну да ладно. Админ, Арве, Латика. Начнем с самого и интересного. Начнем, давай начнем с того, что, во-первых, договор между ингушами и русскими заключили не в 1810-м, это ложь, это раз. Началось все в 1770-х годов. Это первые 6 фамилий. Ложь, пока я расскажу тебе историю, Я не сказал, что до этого не заключали. Я не сказал, что до этого не заключали. Я не сказал, до этого не заключали. Я тебе сказал, это первый договор. Ты сказал, что это первый договор. И поэтому подожди, Буно. Подожди. Теперь ответим на все остальные вопросы. Конечно, было очень интересно, познавательно, но все эти документы опубликованы у нас прекрасно на странице, начиная с 1770-го и даже раньше, 1670-1650 года. То, что общество называли, и акцент делается на то, что есть общества, которые себя называли каждый по отдельности, это вообще не секрет, это стандарт, потому что каждый, где проживал, и мах свой, называли по обществам. Насчет государственного устройства, тут, конечно, вопрос очень сложный. Почему? В 15 веке есть государственное устройство, которое ныне находится государство Сим-Сим, и которое тоже есть указано на документах. Ну да ладно, начнем с тех, которых вы начинаете. Ни Палас, ни Рейнкс, не все остальные в основе своей, начиная с Гюльденштеда, который записал, во-первых, он Эрлуай, Экки и Нашвай не записал ингушами. Он записал, что они якобы те, кто пришел подписать договор с Россией. Но после эти 3 фамилии ушли. Нашвай ушли, Эрлуай ушли и 3 акинцы ушли. Они не относились к ингушам. Это раз. Во-вторых, что касается остальных документов, Буно, ни Рейнс, ни Палас, ни всех, которые ты опубликовал, ни один из них не был в Чечне. Все в основе своей, 90%, которые проходили по маршруту, у них были сопровождающие, или же я тебя попрошу в следующий раз, прежде чем документы эти публиковать или читать, ты вникнись, кто у них был сопровождающим, по какому маршруту они проходили, и кто был вообще тот, с кого они фиксировали документы. Я многие вещи, которые ты сказал, я просто-напросто их настолько хорошо даже, хоть в любую сутки времени ты можешь не разбудить, я тебе скажу, что это полнейшая ерунда, просто-напросто давно опровергнута. Одним из самых сильнейших ученых, еще раз, я хочу напомнить, что нохчи не стремятся, и разделение началось не тогда, как ты говоришь, Асланбек Шарипов назвал. Разделение между чеченцами и ингушами пошло не Уарсхуай, а именно только чеченцами и ингушами. Пошло во время Кавказской войны.
когда уже приняли решение по отдельности выбрать сторону войны. Во время Кавказской войны имеется в виду. Остальные все договора, о которых ты говорил, которые заключали шатойцы, это были договора о мирном соглашении, которые были расторгнуты на второй-третий день. Другое. Ни один из царской России, война шла с запада на восток, и мы прекрасно знаем, кто и когда. Ваши же ученые есть напечатан, ты можешь зайти посмотреть. Меня слышно, скажите мне? Хорошо. Хорошо. А ваши же ученые указывают четко и понятно, что, во-первых, на область Назрань спуститься вам разрешили, и поселиться там разрешили чеченцы и кабардинцы, которые владели этими землями. И они при разрешении их, ты прочитай хорошенько свой договор, Владели? Заключен, Собордял, владели этими землями. Они кабардинцы владели. Стоп, подожди. Ну, ты просишь меня, я тебе говорю, прочитай историю свою, которую я тебя не перебивал. Есть документы, в котором четко сказано, что вы по разрешению чеченцев и кабардинцев, что вы примете ислам, что вы построите мечети, были спущены на плоскостную территорию, нынешнее название Назрань. Этот договор был прерван, когда уже царская Россия начала завоевание и экспансию пошла, чтобы ты знал, Баал свой. Вы уже потом заключили договор, в котором говорится, я тебе не буду цитировать его, и не упрекаю, но ты начал об этом договоре говорить, в котором вы говорите, мы будем помогать, мы будем против воевать, добивать раненых. Это есть документы, когда шейх Мансур нападал на Владикавказ, шли обратно, нападали и убивали раненых чеченцев. Об этом вы можете посмотреть и тоже найдете этот документ. Он есть в свободном доступе. Так вот, заключили договор, что мы не будем платить подати кабардинцам и так далее, не будем в родственных отношениях с чеченцами, и после этого оставить за вами эту область и оставить местность, которая называется потом в дальнейшем была крепость Назрань. Вначале крепость Владикавказ, потом крепость Назрань, потом крепость Грозная, потом крепость Петропавловская, Илиновская и вот так вдоль до Брагунов. Это кордонная линия, которая была выстроена непосредственно Ермолова. Ну да ладно, оставим его. Так вот, я привожу, чтобы ты понимал, одним из самых сильных ученых, которых ты так сильно сейчас попытался спустить, все остальные ссылались. Почему? Потому что Адольф Берже собрал все документы всех ученых, то самое название кистинцы, которые, да, Гюльденштейн кистинцами на его карте четко указывают, что кистинцы это от Дарьяльского ущелья и до Кистинского хребта. Потом его начали называть Андийский хребет, чтобы было понятно. В дальнейшем его переначали и назвали Андийским хребтом. Этот документ и эта карта есть. И Гюльденштейн на самом деле называл всех кистинцами. Что Броневский, все. Но мы берем очередь Адольфа Берже, Нахче. Да, есть достаточно карт, на котором написано очень многих местах, где кистинцами указываются чеченцы и ингуши. Это абсолютно верно. И придумал это не Гюльденштейн. Он как раз в своих работах указывает, что грузины называют тех чеченцев, которые живут по соседству, называют кистинцами. То бишь, тех, кто проживает на равнинной территории, внизу долины, они называли чеченцами. А тех, кто проживал в горной части, они называли кистинцами. А до этого называли дзурдзуками. Это документы тоже есть, вы можете. Название Мизжеги, то, что называли, от мечекизовцы, тюркского названия, это тоже есть. Документы полностью, все карты есть. То, что маленькие народы и общества. Я переспрашивал несколько раз, поэтому не просто так. Ну, во-первых, насчет 1810 года и договора Боно. Ты опять же слукавил. Во-первых, в 1810 году в договоре были арстхоевские фамилии. Там одна или две фамилии арстхоевские. Слукавил. То, что я знаю, я сказал. Я специально слукавил. Хорошо, ты не знал документ, который... Я знал документ, но именно и фамилии, вещи там. Я сказал просто, что там в документе ингуши, карбла, чеченцы разные. Нет, в этом документе
соглашений, которые заключалось с Россией, были ингушские фамилии, и была одна или две остроевская фамилия, карабулакская. Это мы все тоже знаем. Этот документ самое интересное. Они все в свободном доступе, любой человек может проверить. А теперь оставим многие остальные. Реймс, Палас, их всех уже давно, уже столько раз. Что касается Вахушти Багратиони. Очень интересные документы, которые очень часто пытаются использовать и Вахушти Багратиони, и документ, который указывает, опять же, по твоим же лекалам, он указывает Таглигвы отдельно, Дзурдзуков отдельно, Кистов отдельно, чеченцев отдельно. Абсолютно верно. Но мы точно так же знаем более поздние работы, что Вахушти Багратиони не обладал даже всей информацией о территории внутренней Грузии, не то что о внешней Северном Кавказе. Не то что. Впервые на атлас и документы название Глигвы или Галгаи вывел Вахушти Багратиони. До этого нигде, ни в одном месте, ни в одном документе его нету. Что касается остальных документов, берем твое любимое Навчмахко, это, ты же любишь говорить, шатоевцы и остальное. Ну, сегодня наука ушла далеко вперед. А что касается шатоевцев, чеберлоевцев, что общество, каждый называет себя, они сегодня называют себя каждый по-своему. И сегодня они говорят, шютер, дудхо там, и там халарду и так далее. Там. Но я хочу тебя огорчить. Дело в том, что, может, ты не знаешь хорошенько историю, тех, которых ты перечислил, Бенуай, Цуантруай, это все тейпы, они все с Галанчевского района. Галанчежер Абанбуш. Если ты, как по твоим утверждениям, и причем, чтобы ты знал, ваши ингушские ДНК, Az is váltsa Beslan. Baslam araba чувал Шварца. Baslam صبر ya. Hadi başla. On toxeş dolar. Başlama ve şuy. İnternet gelal muhsin sana. Assalamu alaikum Masargi. Maşto olmasa. Wa alaikum Salam. Югозане Валас Баслам. Что делаешь? Бях нубила сейчас. Связи тахуль, что мясо. Так вот, Беной, Цуантрой по генетическим данным ближе всего ко всем остальным и астхоевцам, и ингушским чистым, как вы называете, SD-тейпам относятся. И выходцы они, и биноевцы, и цуантароевцы, и гендаргноевцы, все они выходцы из Галанчожа. И спустились туда, на область, которую вы называете, Нахчмах, который впервые, чтобы ты Буно знал, начали использовать в 19 веке. Не раньше, ни в 16, ни в 17. Его начали использовать в 19 веке. А до этого эта область везде, со времен Тамерлана, называется как Искеринское или Ичкеринские общества их называют. Они не нахчмаххоевскими. Все остальные перечисленные тобой служивые больше всего описывали их как воинствующие, противодействующие. Это они вели больше всего войн с той стороны, потому что была лесная местность, потому что те походы, которые велись в этой области, проходили. 2 поражения величайших, которые русские получили. Российская империя, царская Россия получила в Ичкеринских лесах в этой области. Это не говорит, конечно, что меньше остальные воевали. Нет. В других местах было проще намного, потому что общества в горных районах были сокращены до невозможного. Но что касается, чтобы было понятно, и от Турпала, что касается использования нахчи,
или же легенды Турпал Нохчихал, это, конечно же, ерунда. Это начали использовать сейчас, особенно вот последние 6 лет, начали говорить, потому что начали многие чеченцы говорить, что Галгай изначально был большим тейпом, сильным тейпом, чеченским тейпом его называют. А в дальнейшем он в совокуплении, в него начали входить остальные тейпы, и он стал называться народом. И исходя из этого, многие начали говорить, что нахчмахкоевцы это только которые были там. То, что чеберлоевцы, тоже выходцы из Галанчожа, шатоевцы и тумкалинцы, Галанчож, это имеется в виду область Дурзукети, что они все вышли, все тейпы, которые ты перечислил, нахчмахкоевцы, корни у них всех, без исключения, нету ни одного чеченского нахчмахкоевского тейпа, которого нету корней из Галанчожа, или Итумкали, или Шатоя, как ты перечисляешь. Чартой, Чермой. Ага. Кто? Они Чартой же из Грузии пришли, насколько я знаю, а Чермой они с Майсты пришли, как я читал. Нет, Молдаева. Майста это и есть горная Чечня. Ну это же не Нашха. Что касается Чертуа, Нашха, мы Яци, Майста. В Нашху ушли, все ушли в Нашху. Это место, где они после Тамерланова нашествия укрылись. И Чермой в том числе. И Чертуя в том числе. Если ты хочешь поговорить о чертоевцах, которые в более раннем периоде, еще в 14 веках, 13 веках, то, что у них были с грузинскими князьями войны, то, что им пришлось оставить, и пришли они к остальным представителям своего народа, у нас география расположения, мы и по сегодняшний день все чеченские тейпы считают Пшалов, Хевсур, Тушин своим народом. И эти легенды, все старейшины, которые говорят, они говорят, что они некогда мы были одним единым народом, но потом они огрузинились, остались в Грузии, а тот, кто перешел сюда, они стали мусульманами и стали чеченцами. Ну, чеченцами, нахчи, и без разницы. Первое упоминание чеченцев мы знаем, как и, опять же, я повторю, Берже, чтобы ты знал, заведует всеми академическими документами. То есть, исходя всю работу, ты, наверное, хорошо не читал о Каке. Я тебе рекомендую, посмотри, из чего делает Берже вывод. Дело в том, что и Берже, и всех, кого ты, Рейнс, Палас, все они были работниками царской России. Все без исключения, в том числе и Лаудаев. Кстати, из всех, кого ты перечислил, наверное, в горной Чечне побывал никто. То есть ни один из всех ученых, которого ты... нет, вру. Один все-таки был. Как же его фамилия была? Он изучал ботанику. Сейчас фамилию не вспомню, но во время, надеюсь, что вспомню, на К фамилия его, кажется, была. Ну да ладно, суть не в этом. Кроме него, ни один из них не были в глубинной Чечне. Они вокруг, они ходили с Кизляра в Моздок, через Моздок во Владикавказ. Все эти ученые собирали только непосредственно косвенные доказательства и описания этих народов. Еще раз повторюсь, я ни в коем случае не говорю, что ингуши это чеченцы. Астан Сабах у него, Аллах Сабах. И то, что нахчи когда-то то, что у нас единый корень, да, полностью 100% согласен. Был когда-то единый корень. После 17 века мы каждый стали по себе. А что касается остальных документов, которых ты перечислил, 99% всех опровергли и давно уже доказали и показали. Почему мы говорим, что единый народ? Об этом говорят названия дзурцуки и кистинцы. Да, абсолютно верно, ты хоть правду ты указал, что фиопинцы именно были кистами. Это ближние кисты, которых было 1300 душ. А остальные, как ты говоришь, Майство, Чанты и остальные горные тейпы, в том числе и шатоевцы, их причисляли к кистинцам дальним. Их было 18 тысяч душ. Чтобы ты знал, распространение и расселение чеченцев пошло с запада на восток. С запада на восток. А это обозначает с Галанчожа, дальше Чеберла, Нашха, Чеберла, Аух, Ичкерия, Искятел, Беттик и вплоть до Каспийского моря. Вот так пошло. А что касается названия Нахчи,
Что касается народа акинцев, или как вы, акоков, и соглашений, которые они заключали каждый, конечно. Народа не заключали исключили, соглашение только... А? Хэшусо? Народа не исключили, Раз, акинцы народа была. Не, цо элек баасам, как каждый народ мабайцу, каждое общество, как отдельный народ баацуас. Я его цитирую, грубо говоря. Ну, или общество, или республики, называйте как хотите. Эхкой Акоки, Шахмурза Акоцкий, который заключил первый договор в 1558 году. Этот договор мы детально знаем его. Он заключил его только в области, где он проживал. Но он заключал его, опять же, во благо своего народа, потому что там рассматривались и экономические взаимоотношения, и чтобы не строили. Что касается язычества, язычество было не только у ингушей. У ингушей оно больше просто продержалось, чем у чеченцев. У чеченцев оно меньше продержалось. Исламизация, как мы знаем, в начале 19 века окончательно приняли последние чеченцы ислам. Это 1820 году. Последний чеченский тейп принял полностью стал исламским, мусульманским точнее. А то, что оно чуть больше сохранилось в Ингушетии, никто это не спорит, не оспаривает. Что касается галгаев и остального, ты говоришь народ, мы говорим тейп. Нет, у нас есть разногласия только в одном. Вы называли Нахчи себе или не называли, это ваше сугубо личное дело. Мне как-то это по барабану, мы знаем, кто мы есть. Но у нас есть одно мнение. Ни Цхоруай, ни Фяфи, ни другие общества, как ты называешь. Когда ты говоришь, что шитовцы были отдельными, это то же самое, если ты скажешь, что джайраховцы были отдельными. Ну да, они были отдельными. Если ты скажешь чеберлоевцы, смотри, если ты скажешь чеберлоевцы, да, отдельно, но в каком контексте? Опять же, ты не понимаешь одного простого. Они были отдельными на своих землях. То есть каждый тейп, если ты зайдешь ко мне в огород, я тебе могу, грубо говоря, и убить, и порезать сделать. Или ты зайдешь в мое село, я могу то же самое, посягнешься на мое село. Это до сих пор есть. И у нас есть это, и у вас есть это. Это ничего, это совсем другая критерия. Если ты говоришь про государственность, ну о каком государственности, Буно, ты можешь говорить? В 1801 году, 1801 год, чтобы ты знал, всех вместе взятых женщин, детей, это статистические данные Российской империи, которые посчитали всех ингушей, всех женщин, детей, стариков. Их было сколько? 8-9 тысяч. 8-9 тысяч это всех вместе взятых. Женщин, детей, стариков вместе взятых. Так карачаевцы было еще меньше, но они были отдельным народом. Подожди. Дедуклахат, оставь карачаевцев, оставь балкарцев. Мы с тобой говорим за нас, за нашу территорию. 8-9 тысяч человек. Чтобы ты понимал, на тот период записаны отдельности ингуши 8-9 тысяч и записаны чеченцы 181, 170. Это какой год у тебя? 1801? Алло. Башлам. Тез швац. Вабой без холитов, да, вабой. Башлам, да, реально, хачвалян. Башлам, охеш ватсон. Сохешуй. Инс хэшу. Чтобы было Башлам, докончи, да, 20 минут, я не, докончи, да. Я мог бы, конечно, по каждому твоему пройтись, но остальные, они просто-напросто реально смехотворны. Что касается Хушти Багратиони, его карт, они все говорят, и есть это доказательство, ученые, которые показали о том, что он взял карты, которые до него существовали. Второй факт. Второй факт. Что касается Лаудаева, если мы здесь много говорили, он не этнограф, не историк и не ученый. Третье. Берже сделал, то есть он возглавлял Академию наук на тот период. Все академические умы, которые работали, французские, немецкие, итальянские, голландские, которые работали по Кавказу, он свел их общее. И да, вполне возможно, из-за того, что были маленькие общества,
Он не посчитал их народами, они таковыми на тот период никогда и не были. В критериях государственного обобщения, чтобы ты было не понимал, в критериях государственного обобщения на тот период брали большинство всех вместе, кто говорит на одном языке и на разных диалектах. В этом он не соврал. Что касается упоминания Нахчи, я закончил. Упоминание Нахчи мы знаем, когда оно было, когда оно впервые упоминается, мы знаем, в каких местах относится это к нам, да. То, что оно не относится к галгаевцам, мне абсолютно без разницы. Если сегодня есть просто некоторые братья, которые на самом деле реально думают, что мы до сих пор одно единое целое, что мы можем быть до сих пор одним единым народом. Мы не можем быть одним единым народом. Уже, к сожалению, генетически уже совсем абсолютно разные. Да, мы братские народы, да, мы говорим на одном языке. Да, сегодня я надеюсь, что, иншаллах, мы все братья мусульмане, но мы сегодня все по отдельности. Но мы не позволим ни Эхи, ни Тирвай, ни Майствай, ни Уарствай, всех, кто проживает в Чечне, называть иначе, как Нахчи, если мы есть Нахчи, и мы Нахчи народ. То, что ты говоришь Элинах, эти Элинах названия калканцами, названия хазаритами, названия, это очень большая дискуссия, и работа над ней нужно вести так много, но, к сожалению, очень слабые у нас. Мы входили в Аланское царство, мы были ее частью, но остальном, насчет Аланского царства, весь научный истеблишмент и мировая наука говорит, к сожалению, не в твой адрес, не в мой адрес. Да, мы были составной частью Аланского царства, но мы отдельно. Являются ли ингуши кистинцами? Да, являются, потому что в Вяпе сегодня, или Вяпе, правильно говорить, Вяпе, частично, которые входят в состав в Ингушетии, они сегодня являются ингушами, они говорят сами так. Но те Вяпе, которые являются ауховцами, они чистокровные нохчи, как и весь их народ. Мы не взяли у нохчмахковцев название. Эти нохчмахковцы, как вы называли, там есть предания, легенды, вот это всегда было до юка. До сих пор у нас есть разговоры. 25 минут, давай, я тебе предложение тебе сделать. Я говорю, и эти разговоры, они есть до сих пор. Здесь есть остальные ребята, пускай они, если у кого есть мнение, зададут тебе вопросы или зададут мне вопросы. Башлам, пойдем. Там просто у меня тоже времени нет, даже времени ограничения вот. Я заходил именно чисто с тобой общаться. Вчера я общался с другими людьми. А просто я перед уходом хотел Цацхамху сказал. Буно, тебя здесь очень любят, так что не уходи. Давай, еще здесь просто я хотел спросить тебя, Башлам, один момент, про предложение. Мы прекрасно знаем, что там, да, ну, нохчи благо сложиться, да, как народу. Ну, и у нас есть остров, будет каста, там отдельно тоже есть. Так, у меня такое предложение было. Именно в исторической перспективе, опять же, если мы возьмем Дзузуки, где она локализовалась, по сути, древнегрузийский источник, ну, это где-то в Херсурете, предгорный, даже у того же Вахусти. Там скалистый, смотрите, я сейчас закончу, скалистый, мягкий, там мало населения было. Если мы возьмем Аланию, Аланское государство, там от Дагестана до Абхазии, это было там везде, даже в Кабардино-Балкарии, в Осетии. Наши названия до сих пор сохранились, не передвинут на их язык, то есть даже вот те же предания, Нохчмахкой, это на самом деле... Я с тобой согласен, Буну, это мы знаем. Подожди, я предложение тебе делаю, просто смотри, что я, просто другие тоже не знают, я объясняю какие-то моменты по мелочи. И Софуалга, даже вот про Турпола Нохчего предания есть. Нашха была лишь перевалочным пунктом. Они до этого жили на Баксане, то есть Кабардино-Балкарии. Оттуда они пошли на восток, в Нашху, потом дальше на восток, Бахандоч. И Цигахпуду, то есть, знаешь, название, все там есть. И момент какой, то, что Астим посчитали аланами, это просто предположение Клапорта было. Там они себя аланами называют, там много у них есть несостыковок. Просто, как ты сказал,
как ты сказал, у нас просто, вот твои ученые, никто этим серьезно не занимается, на самом деле. Если бы они занялись этим, эту теорию можно было просто на раз-два ее расшелкнуть. Ну, да, и, к сожалению, это все смотри, не так уже. И смотри, какой момент. Например, те же кричащие-балкарцы, меньше имея к ним отношения, тоже называют себя аланами. Эти тоже называют себя аланами. Вое, Эли, Элен, нахна, Элен, иш, да, понятно, Маас, у нас была столица там, ну, в Чечне, в Ингушетии, неважно, ну, Нахов скажем. Маас, то есть наше слово, Маас, то есть я имею в виду, у нас много доказательств, мы алан, что вы, их описывают там, воинственный, большой народ был, 1 миллион, 3 миллиона где-то их было примерно, да, много городищ. Тоже смотри, вот смотри, я тебе хочу сказать, Абаев писал, что, насколько я помню, они пришли, говорит, аланы, он вот предположение делал, что вот ингуши посчитали осетин своими господинами, и они слово алан как эла, короче, типа господин. И подожди, и Бакаев ему говорит, если, говорит, ингуши эла, у чеченцев же тоже есть это слово, значит, говорит, они были и господинами чеченцев, говорит, и у хуритов оно есть, и у уратов, то есть на самом деле, и я имею в виду, это элы, эланах, даже ты зайдешь в фольклор, даже вот чеченский фольклор, ингушский фольклор, например, Терло, да, Терло, Эланкант, Терлоевец называется. Нет, Терло, неправильно, Терло, батюш, Тирой больше. Ну, это их самоназвание, их обычно Терло называют, но они себя Тирой называют, я знаю это, я просто говорю. И Эланкант, даже я помню, одни Шароер, Шарой Тейпан, и она говорила там, Элан, ее отец говорит, меня называют Элан, даже до сих пор. Ну, есть это везде, you all in ногти тейпна, что духа, или тейпна, что его, что его, это есть везде, есть. Ну, это очень много, я собрал много дух, я просто что имею в виду. Вот, то, что мы аланы, у нас нет, ингуши признают себя аланами, арстхой тоже, вот, которые ингушети живут, все аланы живут, признают, чеченцы, вы тоже признаете, у вас в Чечне очень много аланских крепостей, много кладбищ. Я докончу один момент. Почему бы не взять вот это название, как адыги для черкесов, да? Ты Нохчи может быть отдельно, там Галга отдельно, ну как вместо Нахски, там просто аланские народы, мы есть аланские народы, Эли, Хамнаш, просто вот так обобщенно взять, и чтобы это закончилось. Вот эти все... Я понял тебя, но это для этого должна быть подведена работа. Ингуши тоже признают себя аланами Буа. Да. Ингуши шхлаться, что худо дезига. Ну, своими предками алгерцой. До имеется. Ну, когда, как тогда их называли тогда? Хорошо, тогда как называли? Аланами и называли. Не, аланами, понятно. Am duyçuna yok yakış sobayış am duyç mu bu işe? Ta duyç doş. Hatır lur doş sobayış. Пошла. Я понял, но я понял твой вопрос, я отвечу коротко, чтобы остальные ребята хотят задать вопросы. Это как идея, она великолепна, чтобы как объединяющий фактор. Но, к сожалению, прежде чем эту идею воплотить, нужно для начала хотя бы нужно привести к тому, что у нас нету друг друга никаких упреков. Айташ, юкай, дойлилаш, деш, питанилаш, деш, шуцендуй, шу сюлиш, индуй, шу осетинш, индуй, шу кабардинш, индуй, бошел. Вот эти разговоры убрать и вывести это на научную работу. Но, к сожалению, у нас больше уходит энергии и больше уходит всей вот этой затраты, всей работы на ненависть к друг другу, нежели чем направить ее там на, как говорится, работу в Аланском царстве или придать себе как бы общий этноним и подвести научно к этому. Поэтому здесь не столько важна идея. Идея, она хорошая, она витает. Но для начала, чтобы эти вещи все сделать, нужно, я думаю, подвести научные работы к этим вопросам. А научные работы подвести к этому невозможно, когда мы будем максимально дистанцироваться друг от друга. То есть не отталкивать друг от друга, из того, что ты сказал, даже из того, что ты вот 10 минут или 20 минут, я не знаю, сколько ты сказал, из того, что ты сказал, из разговоров, я понимаю, что ты материалом обладаешь, но поверхностно обладаешь. А глубоко изучать аланский вопрос мы должны смотреть, оставить
оставить 15, 16, 17, 18, 19, 20 века оставить нужно. Нужно уйти туда, дальше, от изучения древнего, от Хуррита Урату и дальше. А вот современное, 15 век и дальше, хадис, валаха, разряд пойдет только по полу, потому что здесь идут разборки в таком плане, кто раньше, кто там кричат? И все остальное. Поэтому это немножко неправильно. Башлам, хала, я сейчас доправлю тебя насчет. Я где-то очень много лет аланскую тему изучаю, чисто ее, и просто хуже. Но насчет, почему вот эти разборки, вот ты правильно упомянул, ну, понятно, границы, не границы, но еще до границ, эти, назревали вот эти моменты будущего, вот, скажем, вот это конфликта, да, скажем, назревали между чеченцами и ингушами, ну, учеными, скажем так. Почему они назревали, вот, как я понял, ну, конечно, есть курнах был, курнах, что там, ну, эти тоже есть люди там такие, Ну, да. ну, в общем, я что имею в виду, назревали почему? Потому что вот у нас главная проблема, я ингуш, я общался с людьми здесь, и ученых там, и так далее, вообще. Вот почему они вот так против чеченцев, да, вот с нашей стороны. Вот то, что я понял, почему, вот в чем кроется. Я сейчас не говорю про комментаторов, именно серьезно, более-менее большие. Потому что они говорят, и нохчи, они хотят нас поглотить, там, уничтожить. Я тебе сейчас говорю саму причину. Я понял. То есть причина поглотить, убрать нас как отдельный народ, типа сделать нохчи, ну, типа, навязать свой язык, диалект, короче, сделать нас чеченцем, короче, ну, типа, подчинить себе, значит. Тунокчи, худас, типа, как это, нас, и вот отсюда начинается, я думаю, вот это самый краеугольный, вот этот, основа всего дальше, что идет. Даже не границы, ничто основное. Именно оттуда идет все остальное. Реально воспринимается Чечня, даже может быть, я точно не говорю, может быть, даже больше, чем Осетия, угроза. Почему? Потому что с осетинами мы только земли спорим, а с чеченцами мы спорим народ. Смотри, поэтому, смотри, вот я имел в виду, вот если бы, вот я понял, ты это не говоришь, что ингуши нахчи боя, но есть много чеченцев, которые говорят, что нахчи идут, что вы даже вчера вот мне один доказывал, и момент давай. Не, хочу говорить, Башлам. Вот если бы все чеченцы были твоего мнения сейчас, чтобы не навязывать, ну да, пусть вы считаете, что мы были нахчи, да, кто-то есть считает, но нам не говорите об этом, а это Буно. Я думаю, что у ингушей много вот это все бы улеглось. Они подумали, значит, чеченцы не хотят нас чеченизировать, ну, они, значит, равноправно хотят с нами вести диалог. Хотят сделать, аланизировать, да? Не. Аланизировать, я говорю, ингуши это не так воспринимают. Это значит, нам нужно стать чеченцами. Мы это аланизация. Но ты же должен понимать, что все-таки государство царское Алания, это государство было как ЕС. Туда входили и балкарцы, и карачаевцы. Они же могут, понимаешь, проблема в том, что когда ты начнешь претендовать на это, ты начинаешь конфликтовать, уже фактически получается раз, два, три, 4 народа, как минимум, ты с ними должен конфликтовать и доказывать это. Здесь проблема более глубокая. Так это же мы правду говорим? Мы же правду говорим. Не забывай, мы являемся составной частью Российской Федерации. По законам Российской Федерации осетины за собой это название застолбили, и теперь, чтобы даже это поднять, это нужно такую тягомотину поднять. То есть хорошее лобби, государственная политика, люди, которые понимают и повсеместно начитаны, образованы, которые работают в этом направлении. Всего этого нету. О каком аланском царстве может быть? Я понял. Я тебе вообще обосную. Когда у кого-то в Малгобеке не бывает, грубо говоря, полгода нету воды, или там в Чечне нету где-то там света, или там где-то в другом месте нету этого. Людям не до этого, понимаешь? Мы еще не дошли до этого уровня. И плюс о таких вещах говорить должны, вот видишь, они ссылают себе, хотят нас поглотить, хотят. Но смотри,
кого поглощать, зачем поглощать. У нас есть своя проблема, у нас больная проблема, и наше сердце болит, кровью обливается за наших братьев-ауховцев, у которых реальная проблема. Понимаешь, нам сейчас реально не до Ингушетии и не до чего другого. Но, к сожалению, получается так, что когда ты занимаешься одной проблемой, чеченцы уже привыкли воевать со всеми, понимаешь? И мы поэтому войной называем, ну, гибридная война, не в прямом смысле войной, а вот эта информационная война начинается, ты видишь, когда кто-то вокруг тебя объединяется, ты видишь, кто против тебя, грубо говоря, начинает накручивать. Да, конечно, если исторически говорить, как Байсангурс, мы считаем Нохчи народом или чеченским народом, да, так и есть, многие исторически могут привести аргументации. Почему? Потому что один народ, один язык, все одна, грубо говоря, религия, одни языческие божества когда-то, которые были, одна культура. Там, кроме мизера какого-то, кроме которого переняли там у кабардинцев или у осетин, если даже переняли это. Кроме этого, конечно, все вокруг, кто живет, скажут: эй, вы один народ, вы что, бараны, с друг другом бодаетесь? Так люди и думают. Ты думаешь, что так не думают осетины, ты думаешь, другие не думают? Думают. Но это гениальный план одного человека, не одного, а в тот период царской России, план, чтобы разделить. Они дошли до Карабулаков, дальше не пошло. То есть на Карабулаках все у них сломалось. Они хотели отделить ингушей, потом следующие должны были быть Карабулаки, следующие должны были быть шатоевцы. Нужно было разделить и властвовать. Но все закончилось на Карабулаках. Там у них не пошло все, как они хотели, потому что Карабулаки частью остались с этой стороны, частью остались с той стороны, и все это замешкалось. Изютига. А то, что быть сегодня, мы говорим о будущем, о чем-то другом. Ты можешь привести сотню каких-то аргументаций, если не 1000 могут привести. Но элементарно простые лингвистические анализы тебе показывают, что один народ, что это всего лишь народ, наречие и диалект. Ты приводишь генетические данные точно такие же. Один народ, одно ДНК, и там, и здесь. И даже нам, когда говорят, что один откололся от другого, у нас начинается паническое. Это да кто какие